Дорогие друзья, всем привет! Мы подготовили для вас небольшое видео с поздравлениями от наших французских партнеров. Я очень надеюсь, что мы все скоро встретимся с вами во Франции. Поздравляю вас с наступающими праздниками, с Новым годом и с Рождеством! Bonne fête, chers amis, с наступающим Новым годом, дорогие друзья! Здравствуйте, меня зовут Елена. Я рада приветствовать вас от галереи Лафайет Осман. Поздравляю всех вас и ваших близких с наступающими праздниками и желаю вам всего самого наилучшего, здоровья, счастья, любви и, конечно же, красивых путешествий. До встречи в галерее Лафайет в Париже. Добрый день, je me présente, je m'appelle Florence Lecointre, je travaille pour la Côte d'Azur. Bon, j'imagine que tous les ingrédients sont rassemblés pour passer des vacances de rêve. Aussi, nous vous attendons avec impatience pour découvrir ou redécouvrir la Côte d'Azur. En attendant, je vous souhaite de très belles fêtes de fin d'année et je vous dis à très bientôt en Côte d'Azur France. Bienvenue sur Nice Côte d'Azur, je suis Savita et c'est un plaisir de vous accueillir aujourd'hui cette année. Et malgré tout, je tenais à vous souhaiter de la part de l'ensemble de l'Office de tourisme métropolitain Nice Côte d'Azur un joyeux Noël et de très belles fêtes de fin d'année. Chers journalistes, Courchevel se prépare à accueillir ses vacanciers dans des conditions irréprochables. Sérieux et rigueur font partie de son ADN, et cet hiver encore plus que les autres. Chers journalistes, il ne me reste plus qu'à vous souhaiter de bonnes fêtes de fin d'année et me réjouis de vous retrouver bientôt. Добрый день, меня зовут Валерий Дюпон-Энян, я директор музея Кайбот. Добро пожаловать в наш музей. Посещение музея-усадьбы Гюстава Кайбота является обязательным этапом в ознакомлении с творчеством художников-импрессионистов. Музей находится в городке Ер департамента Исун, в 20 километрах от Парижа. Это была летняя резиденция семьи художника. Здесь они проживали с 1860 по 1879 годы. Здравствуйте, меня зовут Виктория, и я приветствую вас из солнечного Прованса. Я надеюсь, что грядущий год будет полон благополучия, веры, надежды, и мы обязательно преодолим все препятствия. Я желаю всем вам счастливого Рождества и прекрасного Нового года. Ждем вас всех в Провансе. Пока! 24 décembre, Noël, tradition, renaissance, les 3 nappes traditionnelles qu'on enlève au fur et à mesure, les 13 desserts qui représentent le Christ et les 12 apôtres, la bûche de Noël que ma fille Jeanne a réalisée, on va se régaler. Ensuite, la Sainte Trinité, dont je ne fais pas partie, c'est les 3 là. Et puis, le vin cuit, bien sûr. Une incantation dont je ne me souviens pas le nom, Cacciofio ou quelque chose comme ça, pour que l'année soit bonne. On raconte ça en provençal et on jette le vin au feu
Voilà, là, ça porte bonheur. Je vous souhaite tout le bonheur du monde et joyeux Noël.